Ехали менять колесо, то есть не менять, а ниппель, там где ниппель, получается, там пропускало. Не знаю, сейчас посмотрим. Такой вот GMS сервис. Ну тут как бы по карте Google опять увидели. GMS, да, вон сервис. Посмотрим сейчас, как, что сделать и сколько выйдет это, не знаю, во Франции. Ладно, представляете?